храп мешает родственникам, соседям и домашним животным. Но это не главное. Храп опасен и повышает риск инфарктов и инсультов. Храп – распространенная проблема. 45% взрослых храпят время от времени, а 25% – постоянно. Храп получается, когда воздух плохо проходит через заднюю часть носоглотки и ротоглотки. В этой области встречаются мягкие ткани дыхательных путей, язык, небо, язычок. Они смыкаются по разным причинам и вибрируют под действием воздуха, а мы слышим звуки разной степени громкости. Причин, по которым мы храпим, довольно много. Поэтому и способов избавиться от храпа немало. В чем причина храпа и как его лечить? Первое. Забитый нос. Правильное дыхание осуществляется через нос. Он, собственно, для этого и придуман. Поэтому, когда нос забит или заложен, из-за аллергии или насморка, воздух проходит по запасным путям, а это приводит к храпу. Как это вылечить? Справиться с заложенностью помогают препараты. Для каждого типа насморка они свои. На всякий случай помните, что не стоит увлекаться сосудосуживающими каплями. Если заложенность носа не проходит неделю и вы не можете дышать без препаратов, обратитесь к врачу. Второе. Искривленная носовая перегородка. Тонкая перегородка между двумя ноздрями может сформироваться так, что одна ноздря будет заметна уже другой, и это будет мешать носовому дыханию. Как это вылечить? Вылечить такой вариант храпа можно только хирургически, провести ринопластику. Иногда перегородка изменяет форму из-за травм. Лечение все то же, хирургическое. Третье. Воспаленные миндалины. Увеличенные миндалины, в том числе так называемые аденоиды, чаще всего детская проблема. Поэтому, если храпит ребенок, нужно обязательно посетить отоларинголога и проверить здоровье миндалины. Как это вылечить? Следовать рекомендациям, которые будет давать лор. В каждом конкретном случае воспаление может быть вызвано разными причинами, а значит, и лечение будет отличаться. 4. Сон на спине. На спине храпят даже совершенно здоровые люди. Все дело в позе. Как это вылечить? Самый простой вариант – не спать на спине. Как это сделать? Устраиваться поудобнее с помощью подушек. Выбирать удобные матрасы. И самый действенный способ – сделать на спинке ночной рубашки или футболки кармашек и положить туда теннисный мяч, или другой небольшой плотный круглый предмет. Он просто не даст перевернуться на спину. Будет неудобно. 5. Лекарства. У лекарств бывают неожиданные побочные эффекты. Храп как раз из таких. Снотворные, седативные препараты, миорелаксанты, антидепрессанты могут вызывать расслабление мышц языка и глотки, и это проявляется храпом. Как это вылечить? Если вы заметили связь между приемом лекарств и храпом, расскажите об этом лечащему врачу и подберите новые медикаменты. 6. Слабый мышечный тонус и анатомические особенности. Когда мышцы слишком расслаблены, язык может немного западать в горло и сжимать пространство для воздуха.
Иногда эта проблема проявляется с возрастом, иногда в ней виновата генетика, а иногда сами люди, если употребляют алкоголь или наркотики. Спасибо. Ваш канал Топ Типс. Лучшие советы.